В эфире канала БТБ выпуск новостей в студии Светлана Шевченко. Украина может закрыть пункты пропуска с Российской Федерации, а вдоль всей границы украина россия в ближайшие сроки возведут стену. Такие решения приняли на Совете нацбезопасности. Вместе с тем, вводить военное положение на востоке Украины пока не будут. Но этот вопрос СНБО рассматривает. Подробнее расскажет Екатерина Доброгорская. Украинские вооруженные силы уже контролируют более 250 километров границы с Россией. По словам президента Петра Порошенко, на двух наиболее опасных участках закрыты пути проникновения боевиков и тяжелого вооружения из Федерации. Окончательно восстановить контроль на границе власти рассчитывают уже до конца недели. Петр Порошенко также заявил, что после этого будет введен режим прекращения огня на ограниченный срок. Пауза будет сделана для того, чтобы террористы и сепаратисты могли сложить оружие. Глава государства считает, что прекращение огня может послужить началом реализации мирного плана урегулирования конфликта. Нам сегодня необходимо, чтобы мы вышли на режим, когда с одной стороны мы можем гарантировать безопасность всем, кто живет в Донецке и Луганске, мы можем гарантировать защиту от мародерства, мы можем способствовать процессу разоружения, за которым последует решение об амнистии за яким или о защите от уголовной ответственности тех лиц, которые не совершали тяжких преступлений, на руках которых нет крови. По результатам заседания Совета нацбезопасности было принято решение поручить правительству провести одностороннюю демаркацию украинско-российской государственной границы. По всей ее протяженности Украина обустроит инженерно-техническое сооружение. Кабинет министров должен подготовить план соответствующих работ, после чего выделят соответствующее финансирование из госбюджета. Это поручение президента должно быть выполнено в максимально сжатые сроки. деле, до сих пор... На самом деле, и до этих пор мы быстрыми темпами защищали пограничную зону рвами и, к сожалению, не смогли дойти непосредственно к Донецку и Луганску. Сейчас речь идет о более сложных и более фундаментальных инженерных сооружениях которые должны быть созданы Кабинетом министров за средства бюджета. И пограничной службой должен быть разработан проект, как это все будет выглядеть. Что же касается введения военного положения на востоке страны, данный вопрос все еще находится на рассмотрении Совета национальной безопасности и обороны Украины. Вместе с тем, украинская сторона хочет для начала сделать все возможное, чтобы те, кто сегодня держит в руках оружие, сложили его и покинули территорию нашей Родины добровольно. Екатерина Доброгорская, Андрей Коваль, БТБ. И в эти минуты Совет Безопасности ООН собирается на закрытые совещания по ситуации в Украине. Рассчитывать на принятие каких-либо резолюций не приходится, поскольку Россия в этом месяце председательствует в Собезии и имеет право вето. В воскресенье США и Франция отвергли проект российского заявления с осуждением нападения на посольство России в Киеве. Причиной стал отказ Москвы включить в документ тезис об осуждении уничтожения украинского самолета ИЛ-76. На этом настаивали другие делегации. Кроме того, члены Совбеза захотели прописать тезисы о необходимости усилить защиту границ на востоке Украины и прекратить нелегальные поставки оружия России. СБУ задержала диверсанта в Киеве. Им оказался гражданин России с позывным «Север». Он активный участник террористической организации «Донецкая народная республика» и помощник Игоря Безлера, главаря боевиков по прозвищу «Без». Об этом сообщили в СБУ. В столице задержанный по заданию Безлера должен был устроить диверсии на объектах энерго и водоснабжения, чтобы отвлечь внимание от ситуации на востоке страны. В СБУ сообщают, что боевик участвовал в подготовке минирования объектов инфраструктуры Донецкой области. Кроме этого, он признался, что финансировал террористов, в частности, батальон Восток. У задержанного изъяли 100 тысяч гривен, гранату, патроны и 300, -300 граммов наркотиков. В Одессе милиция задержала четырех участников акции протеста возле Генконсульства России. Они всячески старались действовать под видом активистов правого сектора. У задержанных нашли взрывчатку и нож. Об этом сообщил губернатор области Игорь Палица. По его мнению, готовилась явная провокация, которую пресекла милиция. Российское дипломатическое представительство в Одессе в понедельник пикетировали около 200 человек. Они принесли к генконсульству траурные венки в памяти погибших украинских военных на востоке страны. Однако приблизиться к зданию им не позволили силовики, которые охраняли его. Во время драки, которая завязалась между милицией и протестующими, пострадал один человек. Правоохранители выясняют, кто спровоцировал конфликт. 600 миллионов гривен, сэкономленных на выборах президента, правительство планирует направить на поддержку армии. Об этом на согласительном совете заявил первый вице-премьер-министр Виталий Ярема. От депутатов он потребовал срочно рассмотреть и поддержать соответствующий документ. Что еще планирует успеть сделать парламентарий на предпоследней сессионной неделе перед летними каникулами, далее в сюжете. Законопроекты, направленные на поддержку суверенитета Украины и противодействие агрессии Российской Федерации, приоритет работы Верховной Рады. Я еще все Я убежден, все преступники, которые с оружием в руках борются против нашей страны, будут либо уничтожены, либо пожизненно сядут в тюрьму. Другой альтернативы у них нет. альтернативы у них нет. В Донецкой и Луганской областях необходимо вести военное положение, считают в большинстве фракций. Батькивщина предлагает украинцам, которые выезжают из зоны АТО, дать статус временных переселенцев. Кроме того, бютовцы советуют поторопиться с назначениями руководителей силовых структур. Считаю, дальше медлить с этим невозможно. И то, что у нас на сегодняшний день члены Кабинета министров, председатель службы безопасности Украины остаются исполняющими обязанности, это недопустимо. И на этой неделе нам нужно этот вопрос решить. По словам Сергея Соболева, первые консультации по кадровым назначениям должны состояться уже сегодня. Тем временем Свобода предлагает разорвать с Россией дипломатические отношения и вести визовый режим. Для еще большей защиты украинской границы Олег Техдобок хочет расширить полномочия самообороны. Суть этого законопроекта в том, что гражданские лица, которые защищают нашу независимость на Восточном фронте, должны получить право использовать холодное и огнестрельное оружие. Непростые газовые отношения с агрессором и результаты переговоров «Нафтогаза» с «Газпромом» депутаты обсудят в сессионном зале с премьер-министром Арсением Яценюком уже во вторник. А в ближайшие дни от президента парламентарии получат проект конституционной реформы в части децентрализации власти. Вера Свердлок, Владислав Плюшаков, Тарас Чкан, БТБ. НАК «Нафтогаз» Украины подал на российский «Газпром» в стокгольмский арбитраж. И это только один из ответов украинского правительства на прекращение поставок российского газа. Как еще Кабмин намерен защищаться от энергетического террора России, подробнее в сюжете. В ночь с воскресенья на понедельник представители «Газпрома» сорвали газовые переговоры, которые проходили в Киеве при посредничестве Еврокомиссии. А уже утром в Москве заявили, газовый вентиль перекрывают. Энергетический удар в украинском правительстве держат с честью. Говорят, ни наши, ни зарубежные потребители не пострадают. На сегодняшний день мы имеем поведомление на сегодняшний день мы имеем сообщение об уменьшении до нуля поставок газа в Украину. Остался только объем транзита газа, который идет в европейские страны. Он составляет 185 миллионов кубометров в сутки. Хочу отметить, что украинская сторона готова к такому развитию событий. Мы сегодня обеспечим как надежное газоснабжение потребителей Украины, а также надежный транзит газа в европейские страны. Чтобы договориться с Газпромом об адекватной рыночной цене на газ, и Украина, и Европа использовали все возможные аргументы, утверждают в Кабмине. В частности, было предложено несколько альтернативных вариантов оплаты от 268 до 380 долларов за тысячу кубометров в зимний период. Впрочем, ни одно из предложений Газпром не устроило. Россияне упорно настаивали, газ для Украины только по 485 долларов за тысячу кубометров. Такая позиция, намеренный срыв переговоров и свидетельство того, что для России газ – это не бизнес, а экономическое оружие, убежден премьер. Это план России по уничтожению Украины. Это общий план России по уничтожению Украины. Это еще один этап российской агрессии и против украинского государства, и против украинской независимости. Мы не будем датировать российский «Газпром». Украинцы не будут вытаскивать из карманов по 5 миллиардов долларов США в год, чтобы Россия покупала на эти деньги оружие, танки, самолеты и бомбардировала украинские территории бомбила украинские территории. Обнуление поставок российского газа Украине больно, но не смертельно, уверены в Кабмине. И уже имеет четкий план защиты энергобезопасности страны. В Сокгольмском суде правительство рассчитывает добиться не только справедливого решения о цене, но еще и отсудить у «Газпрома» 6 миллиардов долларов, переплаченных по газовому контракту с 2010 года. В том, что Украина победит в этом судебном процессе, в правительстве не сомневаются. Однако решение придется подождать. А тем временем в правительстве подбивают газовый баланс. По данным «Нафтогаза», сейчас в хранилище закачано до 14 миллиардов кубометров газа. Министры утверждают, этого хватит до декабря, как для населения, так и для промышленности. Но при условии жесткой экономии дефицит голубого топлива рассчитывают пополнить посредством реверсных поставок из Европы в нужных объемах и по приемлемой цене. В «Нафтогазе» уже есть первые предложения по поставкам голубого топлива от европейских энергетических компаний цены в Европейском Союзе, незважающие на большую Сейчас цены в Европейском Союзе, несмотря на большее расстояние транзита и большие расходы «Газпрома» на поставки газа в эти страны, намного ниже, чем те цены, на которых настаивает сторона. Конечно, как говорят русские, это большие секреты. Но секреты секретами, а я докладывал премьер-министру. И это не является большой тайной. Немецкая компания предлагает сейчас украинским потребителям, в том числе НАК «Нафтогаз Украины», покупать газ по цене близкой к 300 долларов за тысячу кубических метров. Не думаю, что любая европейская компания будет делать подобное предложение себе в убыток. Не думаю, что европейская компания себе в Украина не собирается транспортировать российский газ в Европу по дешевке. Премьер поручил пересмотреть транзитные тарифы и привести их к рыночным. Тем временем в Европе еще питают надежды, что стороны смогут договориться. Я предложил российской стороне рассмотреть компромиссный вариант с некоторыми корректировками и решить, в их ли это интересах. Несмотря на поддержку со стороны ЕС в газовом вопросе, глава правительства поручил профильным ведомствам подготовиться к возможному внедрению чрезвычайного положения в энергетическом секторе страны и распорядился ускорить реформу энергорынка. В частности, что касается создания ОАО – украинские магистральные трубопроводы и украинские газовые хранилища. И немедленно начать переговоры с ЕС и США о модернизации и совместной эксплуатации отечественной ГТС с сохранением за Украиной контроля над ней. Оксана Прышка, Роман Ковтун. БТБ. Украина подпишет экономическую часть соглашения об ассоциации с Евросоюзом в Брюсселе 27 июня. Об этом сообщает пресс-служба Совета Европы. В этот же день аналогичные документы утвердят с Молдовой и Грузией. В Российском Министерстве иностранных дел ранее отметили, что не собираются налагать на Украину санкции за договор о сотрудничестве с Европейским Союзом. Однако в ведомстве подчеркнули, что о торговых льготах Киеву придется забыть. Параллельно Россия угрожает торговой войной и Молдове. Европейские рынки частично для украинских производителей уже открыты. С 15 мая с в одностороннем порядке снизил таможенные пошлины для нашей страны. По оценкам Евросоюза эти меры позволят получить Украине дополнительную экономическую выгоду до полмиллиарда евро в год. За четыре месяца в графе «плюс» более 350 миллионов долларов. Такая доходная часть бюджета во внешней торговле Украины товарами. В прошлом году за такой же период показатель был отрицательным и составлял более трех миллиардов долларов. В сравнении с прошлым мартом объем экспорта увеличился на 0,4%, импорт же уменьшился на 5%. По данным Госслужбы статистики, такая ситуация образовалась за счет меньшей доли поставок в Украину легковых и грузовых автомобилей, проката черных металлов, каменного угля и химических удобрений. Объем экспорта отечественных товаров страны Европейского Союза составил 34 процента от общего объема экспорта. Беларусь заблокировала импорт украинских кондитерских изделий. Для ввоза сладостей Минск требует от украинских производителей повысить цены от 30 до 500 процентов. Это практически полностью исключает их реализацию белорусским потребителям. Такое решение противоречит международным обязательствам Беларуси, говорят в ассоциации «Укрконтпром». Также там считают, что из-за этого Украина до конца года потеряет 130 миллионов гривен. Президента ФИФА подозревают в связях с русской мафией. Немецкое издание Bild опубликовало фотографию из досье немецких спецслужб. На ней президент ФИФА Йозеф Блаттер запечатлен в компании Алимжана Татхунова, а также бывшего президента Российского футбольного союза и вице-президента ФИФА Вячеслава Колоскова. Татхунов является одним из главарей русской футбольной мафии, считается специалистом по коррупции в области спорта, пишет газета. Интерпол объявил его в международный розыск. В настоящее время проводятся расследование по фактам коррупции при выборе России и Катара как мест проведения чемпионатов мира по футболу 2018 и 2022 года. Если следствие признает доказательства убедительными, ФФА может передать право на проведение турниров другим странам. Договор о проведении в нашей стране Евробаскета 2017 подпишут в ближайшие две недели. Для этого в Украину прибудут президент Европейской Федерации баскетбола Тургай Демирель и генеральный секретарь ФИБА Европы Камил Новак. Они встретятся с президентом Петром Порошенко и с премьер-министром Арсением Яценюком. Напомню, 13 июня Совет ФИБА принял решение перенести Евробаскет, который в следующем году должна была принять наша страна. Это было единственное правильное решение президент Федерации баскетбола Украины Александр Волков. Я считаю, что это победа и Я победа Национальной Федерации Баскетбола и Украины, и спортивной дипломатии, и имиджа Украины, и как итог здравого смысла. У очень такая серьезная солидарность с нами. Есть большая солидарность с нами, все относятся с уважением, с пониманием ситуации, которая сложилась в Украине. Все желают, чтобы ситуация быстрее урегулировалась, чтобы Украина осталась единой, чтобы в Украине наступил мир и э, все, все представители всех европейских баскетбольных федераций представители всех европейских баскетбольных федераций всегда с теплом относятся к нам и готовы помогать во всем, что нужно готовы допомагати в чем є потреба и следующий выпуск новостей уже в 23 часа по киевскому времени до встречи на БТБ